Я дочка не твоя, мой город южный. И ты со мной то ласков, то жесток. И я живу в краю твоем безвьюжном, судьбою прищепленный черенок. Очередное заседание клуба творческого общения или по-другому поэтического клуба «Балкон» началось чтение стихов автора Галины Дадукиной. В преддверии Дня города вышел в свет ее небольшой поэтический сборник. А непосредственно на конкурс член Российского союза профессиональных литераторов написала стихотворение о сочинском поэте Валерии Клебанове. У нас был такой очень тандем в плане творчества. Я очень уважала этого человека, уважаю. Это для меня настоящий учитель и наставник. То я написала его памяти стихотворение и хочу его представить. В этом году немного изменились условия конкурса. И можно писать не только стихи о Сочи и сочинцах, но и мини-рассказы. Заявки принимаются в районные ЦБС, центральные библиотечные системы. Если в том году в основном подавались произведения о природе, о красотах природы, подавляющее большинство, то в этом году мы просим, чтобы не только достопримечательности города были отражены в произведениях, но и какие-то люди, горожане, это могут быть просто соседи, это могут быть ваши хорошие, знакомые люди, о которых вы можете рассказать какую-то поэтическую или литературную историю. Это могут быть знаменитые сочинцы, это могут быть какие-то события из жизни города. Ну, то есть более широкий охват. Вот уже полтора месяца принимаются конкурсные работы. Причем возрастных ограничений нет. Писать о Сочи и сочинцах и подать заявку на участие в конкурсе можно до 1 ноября. А компетентное жюри оценит работы ко Дню города, тогда и назовет победителей. В прошлом году директор сочинской Пушкинки стала дипломантом конкурса как автор стихов к песне Юрия Алькова. Естественно, это подвигло на дальнейшее участие в этом году. Я снова пишу стихи для песни, но теперь это будет уже семейное о Сочи, скажем так, в которой участвуют мои дети в качестве исполнителей. И, в общем, вот такая вот родилась семейная песня о Сочи. Вся представленная в прошлом году поэзия и фотографии вошли в единый сборник под названием «Я люблю Сочи». Также ко Дню города проводится конкурс на лучший фотоснимок и песню о Сочи. Елена Овсецина, Демид Даниловский, телекомпания ФКТ.